Дорогая мама наших хозяев, пишут тебе два стайных животных. Мы хорошие маленькие поросята, но мы хотели бы пожаловаться на свою хозяйку. Корма не докладывают. В корме постоянно опилки. Чешут мало, пузика не чешут практически вообще. Жизнь очень тяжелая. Живем в клетке. Но надо было, чтобы они жили в клетке, а мы жили в квартире.